Возобновляемые и вторичные ресурсы для Беларуси — это золото, которое буквально под ногами лежит. Но этой сферой в стране пока очень слабо занимаются. Об этом Александр Лукашенко заявил 20 мая на совещании по вопросам обращения с отходами и использования вторичных материальных ресурсов. Наверное, для каждого состава правительства эта тема является лакмусовой бумажкой работы. У нас нет нефти и газа, первичных ископаемых, как вы их называете. Но возобновляемые и вторичные ресурсы — это наше золото, буквально под ногами, которым мы очень слабо занимаемся, сказал политик. Эта фраза, которую я произнес, касается не только Беларуси. Я часто привожу пример Швейцарии. Почти все перерабатывают. А мы собираемся и друг друга уговариваем. Лукашенко подчеркнул, что это резерв для роста экономики, и заявил о необходимости комплексно проанализировать работу правительства и исполкомов в этой сфере. Почему слабо извлекаем вторичные материальные ресурсы и порождаем импорт? Мы импортируем там, где можем переработать в том числе отходы и обойтись без импорта. За 2024 год везли 22 тысячи тонн макулатуры, по 2000 тонн отходов стекла и пластмасс. Миллионы долларов! Лукашенко то и дело накрывает геолого-разведочная лихорадка, то нефтяная, то янтарная, то золотая, то еще какая-нибудь. В прошлом месяце Александр Лукашенко повторил свои же слова за 2017 год и кризисный 2015. В Беларуси недостаточно изучены природные ископаемые, поэтому нужно наращивать эти работы. Подобные заявления политика даже стали в чем-то индикатором того, что в экономике есть проблемы. На фоне очередного приступа геолого-разведочной лихорадки можно вспомнить, как при Лукашенко и до него. В Беларуси искали драгметаллы, но всякий раз сталкивались с суровой реальностью, их не удается откопать в промышленных масштабах. Но чиновники и пропаганда все равно то говорят о золотой лихорадке, то уверены, что Беларусь запросто сможет превратиться из алмазной золушки в алмазную принцессу.